Всем привет, друзья! Сегодня сделаем необычный и в то же время очень-очень-очень вкусный ужин, который вы захотите повторить и не один раз. Итак, в одноразовый пакет всыпаем полторы столовые ложки муки, одну столовую ложку панировочных сухарей, полторы чайные ложки сладкой паприки, одну чайную ложку соли и половину чайной ложки черного молотого перца. Все остальные специи, если вы хотите, можете добавить по желанию. Берем пакет, сворачиваем так, чтобы ничего нам не порассыпалось и все, что есть внутри пакета, перемешиваем все до однородного состояния. Ну а дальше нам понадобятся куриные бедра. В моем случае будет 4 штуки. Вот так вот их отправляем полностью все в пакет. Опять сворачиваем пакет и начинаем полностью все хорошо перемешивать. Таким образом полностью все, что есть в пакете, очень хорошо поприлипает к куриным бедрам. И у нас будет очень хорошая и вкусная панировка, которая в дальнейшем нам даст очень красивую и очень вкусную корочку. Ну вот как-то так у вас должно будет все получиться. Посмотрите, бедра очень хорошо покрылись вот этой панировкой. Ну а дальше бедра мы отправляем на раскаленную сковородку с подсолнечным маслом и будем обжаривать с двух сторон до золотистой корочки. Процедура обжарки на среднем огне у вас займет примерно 10-15 минут. Пока на сковородке все будет обжариваться, нам нужно взять небольшой пучок укропа или же петрушки. Это по вашему желанию. Но если хотите, можете взять и укроп, и петрушку одновременно. Очень мелко их нарезаем. Нарезанную зелень отправляем в глубокую тарелку. Далее нам понадобится 2-3 зубчика чеснока и их нужно постараться измельчить удобным для вас способом. Если хотите, можете пропустить через чеснокодавку. Я же решил вот так вот ножом немножко все измельчить. Измельченный чеснок отправляем в тарелку к уже измельченной зелени. Далее, друзья, в эту тарелку к зелени и чесноку нужно будет отправить 200 мл сливок жирностью 15-20%. Если у вас нету сливок, можно взять 2 столовые ложки сметаны и добавить к ней 100 мл холодной воды. Все хорошо перемешать. Ну и конечно же нам тоже нужно будет все в миске хорошо перемешать. И после того, как ваша курочка уже будет обжарена на протяжении 10-15 минут, Полностью все, что вы намешивали в глубокой тарелке, отправляем в сковородку. В это время огонь мы ставим самый маленький. После этого накрываем крышку и все нам нужно будет протушить еще примерно 15-20 минут. Самое главное, друзья, не забывайте, что время от времени крышку нужно подымать, чтобы соус вам не убежал. Ну и, конечно же, не забывайте, что время от времени бедра нужно будет переворачивать со стороны на сторону. Если вы заметите, что соус стал слишком густым, в сковородку нужно будет долить небольшое количество холодной воды. В то время как вы готовили курицу, можно будет приготовить любой гарнир. Я приготовил спагетти. Смотрите, берем по одному бедру на одну порцию, поливаем вот этим вот соусом и я вас уверяю, вкуснее ужина, вкуснее курочки вы еще не пробовали. Самое главное, что все получается обалденно вкусно и не очень дорого. Приготовленное мясо таким способом получается нежным, сочным и очень-очень вкусным. А подливка придает для спагетти неповторимый вкус. Я вас уверяю, что после такой пробы вы действительно несколько дней подряд будете готовить такое блюдо. Ну что ж, если вам понравилось, поставьте лайк. Не понравилось, поставьте дизлайк. Но если не понравилось, напишите, что я сделал не так или что вам не понравилось. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые ролики. Ну Но а мы с вами встретимся в новых видео. Всем пока, всем до скорых встреч на канале Аппетитная кухня.